Слава Украине, в от Полонского, Друзья мои, Бавовна, без Бавовны просто никуда. Бавовна, как говорится, нам душу греет. Итак, друзья мои, что сегодня произошло? Ночью я уже говорил, что была Бавовна, и говорил, что наши дроны летали по разным областям так называемой России. Но вот сейчас уже прояснились первые детали того, что хотелось бы знать. Значит, был атакован, была атакована, Воронежская Народная Республика, аэродром, военный аэродром Борисоглебск. Заметьте, что наши герои атакуют исключительно военные цели на территории путинского где-то государства. И не о каких там ударах, как вот расисты вчера в Харькове, по гражданским целям речь даже не идет. А вот по военным очень даже да. Это уже не первый прилет по Борисоглебску. Сейчас там четыре очага пожара. Фото, видео, материал можете видеть у нас на телеграм-канале. Ссылочки, как обычно, в описании к данному ролику. Пока что я вам могу доложить следующую вещь. Вещь горит в четырех местах, как я сказал. Пожарище сильнейшее, судя по фотографиям. Что именно раздолбали? Значит так, там был склад хранения хаб, кабов, этих крылатых авиабомб которые потом летят по разным украинским городам, по, естественно, по мирным, естественно, по гражданским, как любят э, путинские фашисты. Э, вы видите по Харькову, видите по Херсону, куда все прилетает, по другим городам, по Сумам и так далее, что эти бандиты они атакуют исключительно гражданских. Э, что же касается нас, значит, уничтожен предположительно вот этот склад с кабами, уничтожен склад с горючим для Самолетов Су-34, Су-35 Которые там базируются И нанесен удар по стоянке Самолетов Су-34, Су-35 Российских Российско-фашистских ВВС По мере поступления информации О том, что же именно Там у них попало под раздачу Я еще вам, как говорится, доложу Но уже сейчас понятно Из того, что да, там видно по видео Видно по видео, видно по фотоматериалом, что горит очень сильно, и потушить сразу это не удалось. ну, гореть, конечно, могут как самолеты, так и склад с горючим, и это все имеет разную ценность, но, тем не менее, попадание было точным, расисты пуляли в небо, знаете, как это вот, дурак, я не знаю, дурак в потолок в свинарника, вот, никуда они, конечно, не попали, сбили все дроны тем самым аэродромом, так что, ребятки, ждем очередной информации от Генштаба и от источников в СБУ дроны, напомню, были дронами СБУ. И будем больше знать о том, что именно было поражено на этом путинском аэродроме. И, кстати, не только на нем.